дивитесь телерадіокомпанію СТЕП минулого тижня. Керівництво комунального підприємства «Вжрео» повідомило жовтоводцям про необхідність підвищення тарифів на свої послуги. Погляд міського голови на доцільність такого рішення, а також на передачу до повноважень комунального підприємства Чисте місто послуги за вивіз сміття і твердих побутових відходів. Дивіться далі з перших вуст. Те, що стосується «Вжрео», це дуже болезняний вопрос. В сентябре месяце заходил разговор о том, что нужно повышать, то есть экономическое оборудование давало, что нужно повышать цены на услуги. Значит, мне предоставили перечень, значит, и то, что я увидел, ну, поверьте, это были намного другие цифры, те, которые жители увидели сейчас. Я тогда сказал, что сказать, этого не будет, и давайте будем садиться и рассматривать данные вопросы. Перечень услуг в конечном варианте, да, но значит, мы с ним работали и работали, скажем так, больше месяца в этом вопросе. Часть услуг убралась. Часть услуг убрали кратность. Допустим, там нужно было производить там, 4 санобработки, там, значит, мы решили, что хватит и одной. Допустим, ремонт кровель. Так вот, болезненный вопрос для нас. Но вот, он по всем, скажем так, складовым должен быть 10%. Ну, скажем, мы когда рассматривали, то остановились. И то, что, скажем так, сейчас жители видят, это для жестких кровель там заложено только 2%. Для мягких кровель, хотя, скажем так, это проблема у нас с ними с этим мягким кровлением, заложено 5%. То есть, если бы мы заложили, вот оставили все эти проценты, значит, не почистили услуги. Ну, поверьте, сумма была бы намного больше. То есть то, что мы можем, максимально сократили. Но в 2006 году была средняя заработная плата 600 гривен. На сегодняшний день она составляет 1218 гривен, возросла в два раза. И в 2006 году топливо стоило 6 гривен литр, на сегодняшний день 16 с копейками. Практически в три раза возросло топливо. То есть при этих всех показателях понятно, что предприятие не может работать стабильно. Но беда-то не особо в этом. Беда-то в том, что мы с 2006 года мы не повышали цены. То есть желтых водах, точнее сказать, не повышали цены на значит, услуги ПЖЭО. Но я еще повторюсь, том, сказать, что не мы назначаем цену. Цену назначают комиссии. То есть мы можем только сопротивляться, бороться, констатировать факт. И, значит, на сегодняшний день не стоит вопрос завтра принятия там цен, то есть цены сейчас, эти все, так сказать, расценки и все эти, э, значит, услуги на обговорении. Даже если это произойдет, все равно это произойдет, допустим, я думаю, что не раньше февраля месяца, а там может даже позже. То есть мы пока обговариваем, и мы, так сказать, прислушаемся к желтоводцам, слушаем их мнение, и будем смотреть и принимать решения. Но э, то, что экономика есть экономики, то, что я вам, сказать, перечислил о том, что э, на сегодняшний день... Э, за 8 лет мы не поднимали, значит, жиру не поднимала цены на свои услуги, но так оно есть. Давайте, скажем так, ну, грубо посчитаем, услуги поднялись два раза, да, на 2 гривны. 2 гривны разложить на 8 лет, это 25 копеек в год. Если бы мы хотя бы на 50, через два года раз подняли, допустим, тариф на 50 копеек, это, было сказать, бы меньше нагрузка для населения. Вот, в частности, вот наши соседи в Крамаргу за этот промежуток времени они поднимали тарифы, то есть у них сейчас практически они на сегодняшний день близки к обрунтованным тарифам. У нас в желтых водах это ничего не подумалось. Потому вот на сегодняшний день вроде как вот смотришь, ага, было 2 гривны, стало 4, ну болезненно, да, действительно вроде как болезненно. Ну, рынок экономика диктует свое. Мы не все платим за услуги ПЖЭО. На сегодняшний день задолженность составляет порядка 15 миллионов. Некоторые дома должны значит, за услуги Бжрево и 50, 60, и 70 тысяч гривен. Жители Желтых Вод считают, что у нас вот большие, допустим, Бжрево выставляют большие расценки. Давайте у нас не будет коммунального предприятия Бжрево. То есть мы свои дома будем обслуживать сами. И это мы, в принципе, можем сделать. Вопросов нет. Давайте, вот, допустим, там, с 1 января этого года мы ликвидируем коммунальное предприятие ЖЭО. Что мы получим? Мы получим то, что 450 человек станут на бирже у нас. Работники БЖР, это одна сторона медали. Ну и то, что завтра потекла крыша. Ну пускай, так сказать, жильцы собираются, думают, значит, собирают между собой деньги. И начинают, допустим, там, нанимать какую-то фирму, которая будет им ремонтировать крышу. То есть можно так сделать. Но я думаю, что это будет такой большой хаос. Это кроме тех работ. А потом же сказать, жильцы дома должны же еще содержать полностью дом, чтобы он так сказать, не пришел в аварийное состояние. За это сейчас жильцы сказать, не думают, не знают, потому что этим занимается пожиров. То есть мы ждем предложения желтоводцев по этому вопросу. У нас рядышком, пожалуйста, Карборох. То есть там как таковой ЖЭКов не существует. Там существуют управляющие компании. Ну, качество у них обслуживания улучшилось. К нам приезжали криворожане, значит, мы с ним общались на эту тему, то есть они как вроде изъявляли желание, значит, чтобы в желтых водах, значит, были, были управляющие компании. Но когда они ознакомились с нашими сегодняшними существующими тарифами, они просто сказали, что это сказать, вообще экономически невыгодно, потому что те тарифы на сегодняшний день, которые в крым они практически в два раза выше, чем у нас желтых водах. У нас в городе 18 тысяч пенсионеров. Практически 50% населения города пенсионеры. Все пенсионеры у нас получают субсидии, да? То есть мы субсидиями смягчаем вот этот весь, весь удар значит, для населения города. Да? Ну а те, кто не получает субсидии, ну, сказать, имеют какие-то определенные достатки. А слабые слои населения все-таки у нас защищены субсидиями. Значит, исполком и депутатский корпус значит, создал предприятие, коммунальное предприятие «Чистое место» весной 2013 года. В тарифах, которые люди оплачивали ПЖРО, сидела на тот момент 13 копеек с квадратного метра это э, вывоз мусора. Но все равно сказать, идет повышение цен на сегодняшний день. То есть мы э, уже сказать, обговорили то, что ну, где-то в среднем получается повышение в два раза на сегодняшний день. Допустим, бабушка платила 30 гривен за, за трехкомнатную квартиру, а на сегодняшний день она платит все нам все там 7 с копейками. Стосовно чистого міста піднімалося питання щодо прибирання територій після вивозу сміття, яке виконувало комунальне підприємство Це Услуга чистого міста, тобто в районі контейнеров. которые находятся, допустим, на площадках твердых бытовых отходов, значит, или же в районе девятиэтажек, откуда, значит, вытаскиваются контейнера, проезжает, значит, автомобиль, загружает мусор. На сегодняшний день приняли на работу пять человек, то есть создали пять рабочих мест в коммунальном предприятии «Чистое место», и с водителем ездит Даний чоловік, який після э, в автомобіль убирает територію в районі загрузки, то щоб не оставалось мусора. Якщо скажем так, вот жителі города заметят о том, що не убрали этот мусор, то я попрошу всі вещи нам сообщать. Будемо принимать меры. Дивіться у наших наступних сюжетах про дії міської влади щодо вирішення питань з теплопостачання та з освітлення у місті.